Почему говорят, не свести, денег не будет? Лидок мидома сантимижи козых, ты мидома сантимижи кромаши жукурбошу кода. Здесь действительно есть некое состояние того, что бихмашерпат. Когда вы бихмашеркурбот воспроизводите физический свист, дима сантимижикан, это форма звука, форма очищения, бихмашерпата, высвобождение, обнуление. Лидок мидомаскан. Поэтому есть такое выражение у людей, бихмашеркурбошу работы не свести, денег не будет. Это действительно касаемо этих форм, бихма сантимижи кожурбошу курботы. Свист подходит для состояния системы того, чтобы, например, освободить какую-то хворь. Бихмашкан освободит, например, свои состояния от каких-то мыслей. Вот свистом вы можете свободно освободить мысли формы. И перед тем, как, например, активизировать форму работы. Но при этом свист это действительно форма освобождения, очищения, обнуления. И в том числе финансовые потоки здесь имеют стать в этом направленности. Когда вы начинаете осознанно, например, свист проявлять в основе, например, вы не можете заснуть. Вы можете посвистеть, как в обычном режиме физической форме, и, соответственно, очистив свои мысли, отработав, вы можете сразу заснуть. Но здесь четко должна быть цельная задача. То есть, если свист я выполняю, то я выполняю на функциональное состояние отстранения ума, на освобождение мысли, если вы спонтанно свистите, в первую очередь подключается финансовая энергия, поэтому такое выражение, и действительно, оно рабочее. Сын любит насвистывать красивые мелодии. Это он так очищает поля. Звуком может усиливать свои формирования поля. Может очистить, может аккумулировать, может вывести новую форму дороги. Потому что звук творит чудеса. Тем более звуковые вибрации, когда вы знаете о них, более качественно осознаете, вы можете за счет этих осознанных восприятий, соответственно, создавать новую матрицу. Когда приходит ребенок на Землю, разговорное состояние системы звуков – это проявленная галактическая форма подачи. Файл еще по состоянию системы вашего обменного поля, он не закрыт, он открыт в состоянии системы ячейки монадического звена. И ребенок за счет ячейки монадического звена, то есть маленький ребенок, который еще не пробовал твердой пищи, который еще только на звуках, активно выстраивает свои возможные информативные потоки, вот тогда система галактической проявленности она самая ярко выражена в состоянии стока. Потом начинают накладывать программы на ваши знания матричные. Это галактическая форма, когда заживает коды, седьмое поле, мозжечок, темечка. Когда заживает все, тогда форма программы обеспечения монадической системы, матричных форм, то есть ваши монады, она закрывает возможности галактической проявленности. Когда ваши детки будут новые, приходить в 4D формат, прям повторяйте те звуки, которые адаптируются в поле. У многих есть мамочки молодые, с детками новыми, прям повторяйте эти звуки. Что это даст? Это даст возможность ребенку через эти звуки активизировать формы состояний всех форм информационных потоков. То ребенок будет адаптирован уже к новым состояниям задач. И, соответственно, когда вы повторяете, ребенок адаптирует уже знания системы земных программ с вашими формами, а к матери он до 12 лет имеет отношение. И обменное поле и ваши на тонкой энергии выстраиваются более емко. И система выделяет по звукам, по информации, которая будет дальше загружаться в программу через галактическую более проявленную глубоко. То есть распределировка программ информации будет идти. Но здесь вы должны понимать, то есть тут должны быть знания, что все матери, которые становятся, либо бихмашкана, либо стали сейчас в переходном состоянии, активизируйте эти формы. Например, вы безосознанно говорили своим детям даже в 3D формате агу, угу, вспомните эти звуки постоянной формы. Почему они проявлены? Это как раз взаимосвязь форм состояний галактической проявленности на
состояние абсолютной энергии, бих маша шарбата. То есть вы взаимосвязь выстраивали на этих формах состояния, чтобы вас ребенок понимал, чтобы он включался в эту матрицу земных программ, чтобы система звука вам обнаруживалась настройку более активную между матерью, между родителями и чадом. Алидах мита масса антимежикан. И за счет галактической проявленности вы становились ближе. Алидах мита масса работа. И звуки, которые воспроизводит малыш, мих масса антимежикан, это все звуки проявленности информации, то есть на что он способен, бих масса антимежикан. Это максимально качественные звуки, выше поля земных программ, бих масса антимежикан. За счет этих звуков он изучает этот мир и, соответственно, создает. В основном бих масса антимежикан, они идентичные, они программные, бих масса антимежикан, чтобы адаптировать эти формы. Поэтому они ау, агу, бих масса антимежикан, о, бих масса антимежикан, повторяют однотипные состояния. Лидых мита масса антимежикан, но все эти темы состояний, если вы будете поддерживать, вы будете сонастраивать более глубоко свои возможности между собой, бижу машрапада, и давать ребенку возможность адаптировать эти языковые формы, бижу машрапада, и с этими формами существования этих галактических проявленностей будут языки другие в принятии бих машрапада жукурбота осознаваться более емко. Бих машрапада не нужно будет учить, создавать знания, можно будет наложить просто ладонь на состояние информационных полей и через звук синдексировать. Это знание будущее, это 4D формат. Лидых мита машрапада, но сейчас уже этим нужно заниматься. Скажите, пожалуйста, почему, когда я общаюсь со своей цивилизацией, она мне говорит, мы ответим на твои вопросы? Ведь Камиля говорила, что цивилизация – это всего одна душа. И может ли быть цивилизация конгломератом душ как исключение из правил? Лима сантимашкан, нет, не может быть конгломератом, бих массанти между крубошервотых, мессинтабатах, вот, дита маскада. Мы, они действительно фиксируем, и мы фиксируем, и я также проговариваю, бих машерботых, мета массантих машерпада. Наш проводник уже привык к этому обменному состоянию форм, бих массанти между крумашербада. Это просто форма выражения. Гима сантимих массанти между крумашербада до сухурбой. Потому что по состоянию, если рассматривать ваши формы, например, вашу физическую основу, бих машербада и нас, бих мусорбод, мы более многогранны. Бих массанти между крумашербада по функционалу, по задачности, по вибрациям, по состоянию системы вообще эфирного поля, бих маскан. Поэтому цивилизация – это выражение как проявленности я. Гима сантимих массар мушербод. Они могут так вам проговаривать свои формы, бих массантимих массантимих жуками, потому что многогранность это выражается в многогранности всех форм задач и всех энергосостояний, которые, в общем-то, они очень обширны, очень многозначимые, бих мусорбот, поэтому такое выражение.